Лена, имея такие колеса, я ездить смогу по пескам и откосам, по чащам лесным и по топям болот. Я сразу почувствовал я вездеход. Я сразу почувствовал я необычный, отличный, практичный, весьма симпатичный, а главное скромный везде вездеход. А главное скромный везде вездеход. Я в этом уверен, не все представляют, как много машин им в труде помогает. В лесах под водой и средь горных вершин на совесть работают сотни машин. Весь работают буднях кипучих, отряды могучих, летучих, плавучих. И я не останусь без дела, ведь мне поездить еще предстоит по луне.